Если вы решаетесь на камин-аут как родитель квир-человека, квир-персоны, то может показаться, что завершатся или как-то прервутся все ваши связи. И многих это отпугивает от того, чтобы делать камин-аут. Однако в реальности нередко вокруг вас начинают делать камин-аут другие родители квир-персон, про которых вы никогда бы не подумали, что их дети тоже квир, или же другие квир-персоны. То есть вы обретаете какой-то новый круг общения, где есть общность, связанная с вот этим опытом. Те люди, которые по каким-то причинам испугались, взяли паузу в отношениях, сделали что-то нечуткое, неаккуратное в отношении вас или вашего ребенка, иногда могут вернуться. Они гуглят, они смотрят книжки, они слушают подкасты. Очень много хороших подкастов про жизнь квир-людей. И возвращаясь, они могут сказать: «Прости, я была не права. То, что я сказала, было полной ерундой. Сможешь ли ты принять меня обратно?» Те, кто не вернутся, э, увы, это случается. И в нашем мире есть события, после которых от людей отворачиваются с большей вероятностью и при которых отворачиваются с меньшей вероятностью. Скажем, если человек говорит, что у него онкология, с ним часто перестают общаться, как если бы рак был заразным. С другими поводами наложить стигму та же самая история. Как если бы стигма была заразной, как если бы она была какой-то липкой или осалила бы всех, кто оказался рядом. Те, кто боятся запачкаться стигмой не цис-гетеронормативности рядом с вами, похоже, у вас было меньше общего, чем вам казалось. Вы смелее на данный момент. Хочется вас поддержать. Что может помочь восстанавливать отношения, которые были нарушены новостью о камин-ауте, и начинать какие-то новые, значимые для вас отношения? Любые преграды бессильны перед добрым намерением. Если вы очень хотите восстановить нарушенные отношения, и с той стороны человек проделывает свою половину пути к вам, у вас обязательно получится. Может быть, не с первого раза, но в целом получится. Когда мы говорим о корректном общении с квир-людьми, мы часто говорим о правильных словах, выражениях. Но вообще-то доброе намерение куда важнее. И даже когда человек использует не совсем правильные слова, но при этом делает это от чистого сердца и с добротой, с теплом, можно поправить. Слова поменяются, а вот намерение его нельзя как-то придумать, скажем, или сымитировать. Поэтому если вы очень захотите восстановить те отношения, которые были порушены ксенофобией, и с той стороны вам сделают шаг навстречу, у вас, правда, получится. Я тут действую как продавец надежды, но я в это верю и видела это не раз.